Вкусного всем жареный пряный рис по-японски, со свиным фаршем и шимчита гараши, слабосоленый и очень по-японски. Жареный рис в Юго-Восточной Азии, блюдо номер один. Существует столько его вариаций, не только национальных, но и десятки рецептов в каждой стране. Мы предлагаем вам аутентичный японский рецепт приготовления жареного риса, по-японски слабосоленого, с японскими специями и их технологией приготовления. Обязательный ингредиент этого блюда, конечно, рис. Он должен быть рассыпчатым и немного суховатым. Поэтому рис и сварен за ночь до этого и стоял в холодильнике. Свиной фарш. Его вы можете заменить на любой другой фарш. Яйца свежие. Это блюдо очень популярно на завтрак. А какой завтрак без яиц? Грибы шиитаки. Конечно, можно заменить на какие-нибудь наши шампиньоны, вешенки или белые. Но у нас восточное блюдо, поэтому шиитаки чеснок и зеленый лук. Также распространен и в аналогичных рецептах соседей Японии, Кореи и Китая. Рыбный соус, как подсаливатель, это уже ближе к кухням Таиланда и Вьетнама. Саке или шаосинское рисовое вино, немного подкислит блюдо. Кунжутное масло и сухая приправа шимчита гараши. Два компонента, которые принесут настоящий вкус Японии в ваш дом. Что это и почему, более детально в нашем рецепте. Сначала необходимо замочить сушеные грибы шиитаки в воде минут на 30. Если грибы свежие, замачивать нет необходимости. У нас сушеные, отправляем в воду и отставили в сторону. Далее подготовим яйца, как на омлет. Вбили, взбили без фанатизма и отставили в сторонку. Очередь зеленого лука. Его необходимо разделить на белую и зеленые части. Готовить мы их будем в разное время. Сначала нарежем белую часть тонкими колечками. Бывает, когда необходимо белую часть нарезают полосками, но не в этом случае. Затем зеленую часть также нарежем и также колечками. Чеснок нарубим маленькими кубиками. Он в отличие от китайской кухни, тут без своего неизменного спутника имбиря. И через полчаса отмачивания грибов нарежем и их. Важная деталь, у шиитаки не используют ножку. Она грубая, очень грубая. Ее необходимо вырезать, а грибы нарезать на небольшие кусочки, а лучше соломкой. Они хоть и не родственники шампиньонов, но их тоже употребляют после недолгой кулинарной обработки. Кстати, будете выбирать, выбирайте покрупнее, чтобы потом легче обрабатывать. Вок или большой сотейник, сковороду смазываем половиной масла. Можно и ложкой, но у меня есть щеточка жаропрочная. Идеально кунжутным. Для японского восточного вкуса оно лучше всего. Огонь самый большой. Я снимаю рассекатель на большой комфорте для этого. Жарить будем быстро, поэтому и вок тут как нигде, кстати. Выливаем взбитые яйца веничком или вилкой, или шумовкой, кому как удобно, начинаем взбивать массу в воке. На все это уйдет секунд 10. И сразу вынимаем и откладываем в сторонку. Поэтому шумовка должна быть наготове. Зачистили вок от яйца, добавляем оставшееся масло. Распределили быстро его по стенкам и добавляем белую и зеленую часть лука. 15 секунд 15 он будет обжариваться. Мешаем. Мешаем постоянно до появления запаха жареного лука. И сразу добавляем фарш. Мешаем и обжариваем до изменения цвета мяса. Огонь гудит от мощи. Около минуты. Цвет поменялся у всего фарша добавляем приправу шимчита гараши, половину от указанного в рецепте. Это сухая японская острая приправа из чили, апельсиновой цедры, кунжута, мака и горчицы, а также сычуанского перца и водорослей нори. Перемешали, добавляем грибы. И помешивая жарим около минуты. Затем добавляем поджаренный омлет кусочками Именно так жарят его в Юго-Восточной Азии. И рис. Рассыпчатый, готовый вбирать в себя соки блюда. Пару минут жарим, смешивая все это для прогрева риса. Как вы поняли, мешать нужно постоянно, все время жарки. Огонь большой. Затем добавляем рыбный соус. Не беспокойтесь насчет его неприятного запаха, он сразу уйдет. Хотите солонее, добавьте больше. И саке, или шаосинское рисовое вино. Или, конечно, можно заменить на полусухое белое. Но оно не имеет того восточного привкуса. Перемешали. Добавили зеленый лук, оставшуюся зеленую часть. И можно выключать огонь. Подаем сразу, посыпав оставшиеся приправой шимчита гараши. Приправа острая, осторожно, не переборщите. Хотя я добавлял ее раз за разом во время поедания этого по-настоящему пряного и по-настоящему японского жареного риса. Это вкусно, очень слабо солено, японцы не используют практически соленых блюд, с прекрасным фруктовым восточным ароматом. Попробуйте и приятного аппетита! Или по-японски «Итадакимас», что означает «Я смиренно принимаю». Сложите ладони перед собой и слегка поклонитесь. А мы ждем вас на наших видеорецептах. Подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы!